начала игрока Каролина Пус. Небольшой комментарий по сегодняшнему. So your comments about the game. So I think third quarter just killed us. At the beginning we were doing pretty good, but then I don't know, we lost our aggressiveness. We made so many mistakes in the defense. They hit like three threes in a row, so it really killed us. We didn't hit any three in this game. So I think it's really hard to play when our opponent is hitting like 14 threes and we had zero. For me, we looked maybe a little bit scared. We didn't take open shots. We were afraid of like driving. We were. So you can translate. Yeah, you can translate, sorry. Я думаю, что четвертый период нас... Третий физически убил. Мы начинали действительно хорошо, и потом не задалось, и мы потеряли агрессивность, потеряли атаку свою, и боялись сделать какие-то ошибки, но в итоге сделали ошибки и уступили. Yeah, so as I already said, I think we need to be much more confident in another game. We just need to take our shots. We just need to prove that we are here in this quarterfinals because we deserve it. So I think that's all. Она думает также, что нам нужно быть больше сфокусированным, больше быть подготовленным, доказать, что мы не случайно в финале, в плей-оффах, да, в 1/4 плей-оффах, и мы здесь, потому что это действительно заслужено. Thank you. Каролине вопрос. Спасибо. Спасибо. Thank you. You can be free if you want. It's not easy to comment this kind of game when you lost by how many? 35, 34, 37. Очень сложно комментировать игру, когда ты потерял столько очков. Сколько? Не помню. 30. But still we lost, and we lost hard. There was a couple of moments when we played really good. Начинали хорошо и но потеряли столько, и это... No. Even if we lost by so many points, there were the periods of the game that we played well. Что? Ничего. Да, понимаю. Можно по-русски, если вы хотите. Я не знаю, сколько по-русски говорить, но понимаю. Даже несмотря на такие потери, у нас были периоды, когда мы играли хорошо. Да. Okay. Very important thing now is to have a short memory. You know, now when you play the playoff, the points defense is not important after the game at all. So always you win or you lose. This is a 1-0. We have to forget about this game right away and start being prepared much better, especially mentally, playing at home on Friday. Нужно забыть об этой игре. Каждый проигрывает, каждый выигрывает, и мы должны сконцентрироваться на следующей игре в пятницу. So that's it. Congrats to Kurs. They got a great. Поздравления Курску. But I'm pretty sure that we are gonna fight much more as we did tonight. Какой период, по вашему мнению, был самый сложный для команды? Everybody knows that the third one. We lost the concentration. We got back from the locker room not so concentrated as this kind of the game deserves. And as Carolina said, it killed us. And when you are down by 30 points, it's not easy to fight. But I am really proud of my players that even if we were down by 36 points, so we didn't stop fighting. So we showed the pride, we showed the energy, even if we were down. В третьем периоде, как и сказал игрок, действительно третий период убил нас, так как мы не были сконцентрированы, вернулись из раздевалки, потеряли фокус, и все равно тренер гордится командой, потому что даже проигрывая столько очков, мы не потеряли себя, не потеряли друг друга. Все. Thank you very much. Спасибо. Thank you.
Мандела поделится впечатлениями сегодняшней игры. Есть. Он комментарий пошел. Ну вот и все. Bueno, en este partido el plan de partido ha salido bien. То, что мы задумали сегодня на игре, все получилось. И luego hemos sido capaz en el partido de ante los problemas que nos ponían reaccionar desde nuestro banquillo. И также то, что у нас не получалось ранее, например, определенные моменты, все сегодня удалось. Nuestras jugadoras de banquillo han metido 36 puntos. 36 очков мы сегодня удалось нам выиграть. Creo que la defensa en cambios con sus jugadoras grandes ha ido bien. Y также задуманные были, мы делали задуманные передачи, задуманную защиту, все вышло у девочек. Y la verdad es que hemos dominado el rebote, 42 rebotes. Также с подборами то же самое у нас сегодня все получилось. Hemos provocado 20 pérdidas. И также вызвали игроков соперников на потери. И, sobre todo, hemos conseguido ser muy solidarios. Hemos dado 30 asistencias. Eso es una animalada, es una animalada. И команда показала себя сегодня одним единым целым. Все, практически все девочки сегодня играли. Y luego un detalle que allí no va a pasar, no va a pasar seguramente, ojalá que sí. Hemos hecho 14 de 24 en tiro de 3. Un 60% de acierto. И сегодня прекрасные были трехочковые броски, очень хорошо сегодня все это мы проделали. Es cierto que su defensa que colapsa mucho y boxea mucho y flopea mucho y va a ser un infierno allí. Была сильная, напряженная, такая даже драчливая игра. Permite el tiro exterior, pero hay que estar acertado, hay que meterlas, y hoy las hemos metido. Ну, не пускали нас кольцо, и поэтому вынуждены даже были, это очень хорошо, что бросали дальние броски, и они у нас получались отлично. Ellos son un equipo de tiradoras, y hoy han hecho 0 de 11 en triples, eso tampoco volverá a pasar. Ну, и очень даже странно, что польская команда, они вообще очень хорошо броски трехочковые бросали, но они сегодня ни одного очка не сумели. Entonces, comento esto porque, claro, si nosotros metemos menos de 3, que será lo normal, que metamos menos, y ellos meten, pues el partido es otro partido. И вы только вот представьте, если бы у них трехочковые очки бы пошли, броски, простите, и мы бы не смогли реализовать такой процент трехочковых попаданий, какая бы вообще могла бы по-другому быть игра сегодня, финал игры? И ya habéis visto lo que ha pasado hoy. Si aquí, jugando en casa, consiguen engañar a los árbitros, imaginar cuando jueguen en su casa. Очень обеспокоен тренер тем, что представьте себе, арбитры позволяли такие вот ошибки по отношению к нашей команде на нашей же площадке дома у нас в Курске. Что может вообще твориться в Польше это? Hoy es un día para estar feliz. Es un día para estar feliz. Он очень сегодня доволен, счастлив. Por el juego del equipo. Счастлив за команду, как все сплоченно сыграли. Pero esto es un playoff. Da igual la diferencia de puntos. Hay que ganar dos partidos. Lo que hemos hecho es ganar uno y ya está. Ну, говорит, только пока одна у нас победа, но вы сами знаете, надо две победы одержать, и тогда можем уже дальше думать вперед. Ellos ganando de un punto y de un punto se clasifican. Если они выиграют, они тоже у нас будут одинаковое положение. Habrá que ir allí a ganar, como sea, y nos vamos a encontrar un partido durísimo. Мы настроены, что поедем туда, будем сражаться с силой духа, соберемся и сражаться на площадке тоже. Es un equipo que en su campo o ha ganado a casi todos o ha puesto en muchos problemas a Praga y a Ekaterimburgo. Les ha costado mucho ganar. Нам нужна эта победа, потому что и УГМК, и Прага тоже все будут настроены на победу то же самое. Все, es... да, в двух матчах все будут бороться. Y hablamos de dos equipazos, dos grandes equipos. И говорим о двух самых больших командах, которые, возможно, будут Hoy, в финале. Hoy importante disfrutar, que el equipo descanse, hay que viajar mañana. Vamos a ver. Надо отдохнуть команде, потому что
скоро мы уже уезжаем. Надо всем успокоиться немного после победы. Коллеги, вопросы? Questions? Сегодня вы активно, в конце матча, когда уже исход был абсолютно ясен, активно использовали тайм-ауты. О чем вы говорили своим подопечным в этой ситуации? Porque al final del partido ha pedido mucho time-out. Hubo un tiempo muerto porque da igual el resultado, uno de ellos durante el cuarto cuarto estábamos, no estábamos haciéndolo bien, estábamos haciendo muy mal y no podemos acabar con ese sabor de boca. Он говорит, ну, все равно это такое было время, когда уже все равно концовка была известна, ну а что терять можно было с командой поговорить, подбодрить девочек, поблагодарить их. Si estamos haciéndolo mal, yo como entrenador tengo que parar el partido e intentar que lo hagan mejor, que lo hagan bien. Если бы в случае, если бы мы проигрывали, все равно бы тайм-ауты мы бы брали, и я бы говорил, как действовать дальше. Y el último tiempo muerto, faltando un minuto, una cosa así, ha sido para probar una cosa que ha salido bien. Hemos hecho una zona de ajuste. Una zona matcha. Y также в последнем тайм-ауте, две минуты осталось до конца, девочек я собрала. Специально мы хотели попробовать одну комбинацию, посмотреть, как она там выйдет у нас. Ну, такое новенькое что-то. Él se ha dado cuenta que íbamos a hacer zona en esa jugada y ha pedido tiempo él también para atacarla. Но тренер команды польской, он увидел, что мы так стали в зону, защита зоны, и он все-таки разгадал так, немного нашу тактику, немного нашу задачу, и вот мы там потеряли вот последние контратаки. И hemos hecho una gran defensa y hemos recuperado la bola. Да, ну не удалось нам это завершить до конца, но защиту показали хорошую. Hay que probar cosas en situaciones reales de juego que a lo mejor algún día las vas a necesitar. Ну, надо новые пробовать, и передачи, и атаки, и нападения, потому что когда-нибудь это все равно пригодится в будущем. Кого Лукас считает фаворитом в паре у СК Фенербахче? И Фенербахче, да? Кен из Порту-Расон из фаворита в Фенербахче. И Прага, Хугадорис. Yo no pienso en Fenerbahce Praga, son dos equipazos, puede ganar cualquiera. Он не думает ни об одной, ни об другой команде, они фавориты, и те, и другие могут обе команды одержать победы, оба клуба. Los dos son muy difíciles, son grandes equipos. Они очень сложные соперники, они очень сильные соперники. Con dos grandes entrenadores. И то же самое у них тренерский состав тоже очень сильный. Y yo solo estoy preocupado de intentar ganar en Polkowice. Dentro de tres días, que va a ser muy difícil. Он, тренер очень сильно беспокоится о том, что нам нужна победа 8 марта. Мы должны эту победу выиграть, взять этот матч. С Лукасом Манделой, вопрос такой. С Лукасом Манделой Динамо уже показывает несколько лет очень хорошие результаты, стабильную игру. Ну, сезон заканчивается, и если по сути предложение, готов ли Лукас Мандела возглавить Динамо и в следующем сезоне? Dice que 4 o 3 jugadores hace 3 años tú estás aquí, está con nuestro club, piensas continuar el trabajo aquí. Yo solo voy año por año, yo solo pienso en el partido del viernes. Давайте, lo demás no me lo planteo. Давайте, говорит, не забегать далеко, давайте посмотрим, что, да, чем закончится сезон и будет вот эта вот игра в Польше. Не надо далеко смотреть вдаль. Если забыл, то сейчас вспоминай. Если не в курсе, то запоминай. Наше Динамо всех обыграет. Это гордость и честь всего Курского края. Эй, бело-голубые, мощь и сила, нас никому не остановить. Динамо, это мы.
Европа и знает Россия, что мы чемпионы и что полны силы мы. Нас не сломить и не победить, и нам удрим, где всегда на шаг впереди. Соперникам всем ты жару подай, за маму Россию, за наш Курский край. Пусть каждый узнает, как мы играем, Динамо любого легко раскатает. Эй, бело-голубые, мощь и сила, нас никому не остановить. Мы не окраина, ею не будем. Здесь наши люди, Курская Динамо, это мы. Курянин, гордый, не скрываю это, на шее шарф бело-голубого цвета, болею за Динамо, как и весь мой город, и каждый знает, что для гордости есть повод. Мы не окраина, знаю, тут не надо злиться, пора смириться.